Детонатор, живлення. есть картинка, готовый, все, я полетел. Ну на самом деле вот, если так откровенно спросить, было бы плохо, если бы, допустим, Харьковская область там вступила в территорию России. А, а, зач, а вам территории не хватает? Зачем? Нет, я, я нет. Я просто спрашиваю вас, как бы вам было? Э, у нас есть примеры. Например, э, Донецкая, Луганская область. Крым. У нас есть примеры. Нет, ну, донецк Луганск, он относительно. Мариуполь. Не есть Мариуполь. пример. Есть примеры. Ну и опять же такие, знаете, как это диктатура и демократия. Это война авторитаризма диктатуры против молодой демократии. Опять же двойственное положение, потому что сейчас, смотря на, допустим, те же самые штаты, да, их ультралиберализм, если можно так выразиться. Нельзя понять, что есть диктатура, авторитаризм, что есть демократия. Можно, если подумать. Нет. Нет, ну допустим... Ну я гитлеровцам сторонник... тоже не нравилось. Они же говорили, смотрите, ну ладно там концлагеря, а эти самые резервации для индейцев. Ну нельзя же было так оправдывать. А если мы говорим про новое время... Вот, про, про новое нынешнее, время, да-да-да. Про новое время... Нынешняя политика, допустим, и навязывание... Нет, на самом деле, вот, вот, допустим, есть тема, да, это традиционные ценности человека, там, семьи и так далее. И сейчас в Америке, допустим, активно идет культ навязывания гендернов. Подождите, вам кто-то навязывает, э, э, так сказать, гендеры? Вы для этого должны Нет, войну в Украине подожди, можно... вести, убивать и разрушать? Нет. Нет, я не про это сейчас, я отвлекся. А от я тела. про это. Это, это абсолютно. Про вам кто-то навязывает эти гендеры? Нет, война в Украине это, так скажем, необходимая мера. Да, очень необходимая мера, да, видно. Чрезвычайно необходимая. Если, Никак бы. Честно. Без этого бы по Красной площади бы и, и парады бы ходили. Очень Если необходимая бы мера. Ваш президент Зеленский уважал бы Минские соглашения, которые были заключены в 2014 году, ничего бы не было. Подумайте, пожалуйста, над этим. Да, думал вообще ни о чем. Россия грубейшим образом нарушила Минские соглашения. Россия? Конечно. Развязав эту войну, Россия грубейшим образом нарушила Минские соглашения. Если у России были бы какие-то претензии по выполнению Минских соглашений, собирайте я не знаю, международный форум с участниками, с гарантами Минских соглашений. И ставьте вопросы. Смотрите, вот Украина не выполняет вот это, вот это, вот это. Ну, как пример. Но вам нужна была война, Нет. показать величие ваше. Потому что просто если бы это действительно узнаю. был бы международный форум с гарантами, а вы знали, с то, участниками Минских такие форумы, и то вас... Такие форумы, как вы говорили, собирались. Собирались, да-да-да, и... да, собирались. Где же они собирались-то? Кёльн, Берлин. да-да-да, верю, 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 верю. Нет, вы можете посмотреть, если не верите. Да я могу Абсолютно. посмотреть. Это... Да, и результаты Это... какие? Россия там результаты ставила эти того... вопросы в Кельне. Конечно. Конечно. Не соглашение Минских соглашений. Нет, если честно. Э, э, я к вам не испытываю никакой там ненависти там, или негатива. Ну, еще бы. Не наша же страна напала на вашу. Просто. Нет, хорошо. Если даже так, вы хорошо знаете Конституцию вашу, которая была принята в 91 году. Это плохо. А какое это имеет значение? Это дает возможность вам оправдывать войну, убийство? Ну, как же, вы же хотели вступить в Евросоюз, в НАТО, да? И Путин когда-то заявлял, что он хочет в НАТО. Да, это было в 2006 году. Ну да, э, кто-то на вас напал за это? Китай напал, может быть? Вот не нравится Китаю, что Путин заявил, что он хочет в НАТО. Такая проблема в том, что не вы заявили, а вас, так скажем, выдвинули на этот. Кто пост. вам сказал об этом? Откуда у вас такие да, сведения? Почему же тогда не взяли тогда быстро в НАТО? С какой целью год. Украину хотели втянуть в НАТО? Понятия не имею. А, видите. Ну вот подумайте об этом. Страны вступают в НАТО для защиты от вашей безумной диктатуры, которая нападает так вот на соседей, в чем Которая проблема? нападает на соседей. В чем проблема? У вас, в вашей Конституции, 1991 -го года. У нас нет проблем в Конституции. Это вообще не ваше дело. У вас написано, что Украина это нейтральная страна. Да, и мы остаемся нейтральной страной до сих пор обратите внимание да. фактов того что мы перестали быть нейтральной страной у вас нет а есть ваш Фактон. ваш телевизор ну да вот и все